Доброго ранку всім телеглядачам. <с Pharise error> сьогодні у нас є одне свято, воно називається Міжнародний день циган. Але сьогодні, окрім цього свята, є іще одна визначна дата, про яку ми прямо зараз поговоримо. І з цього приводу до нашої студії завітав наш гість. Доброго ранку. Доброго, Доброго ранку. 허ранку. Гостя звуть Бродяк Дмитро. Якщо я правильно поставлю голос. Це він є істориком. Ця людина вже в нашій студії не вперше, і вона так. нас знайомить саме з історією на нашої батьківщини. Mm -hmm. Тож сьогодні 356 років в Переяславській раді, що це за така рада? Чому вона така визначна саме для України? Ну, прежде всего, мне хотелось бы упомянуть, что мы все со школьной скамьи знаем, что в середине 17 века полыхала ожесточенная война за освобождение Украины от польского гнета. И вот в начале 50-х годов того столетия сложилась очень тяжелая ситуация для украинцев, когда поляки нанесли им ряд поражений, и у них не создалось иного, иного выхода, кроме как искать спасение присоединяясь к России. В частности, такое решение принял глава украинского казацкого государства Гетман Богдан Хмельницкий. Известно, что в январе 1654 года российское посольство прибыло в город Переяслав на Днепре, и там состоялись переговоры между Богданом Хмельницким, представителями казацкой старшины и русскими послами о предварительных условиях вхождение Украины в состав русского государства. После завершения этих переговоров Богдан Хмельницкий созвал раду или совет из представителей казачества, горожан, крестьян, которые собрались в это время в Переяславе и спросил у народа, под власть какого государя он желает переходить. Под власть турецкого, под власть католического или под власть православного. И единогласным ответом всех собравшихся было то, что народ желает переходить под власть православного государя. Нужно сказать, что одновременно с собравшимися также присягали на верность московскому государю десятки тысяч казаков, крестьян и горожан Гетманщины в других городах казацкой Украины. И по Сохранившимся данным приняло участие в этой присяге более 100 тысяч человек. То есть это было достаточно представительная воля изъявления народа. Референдум, так и Можно сказать, да. Своеобразный средневековый референдум, поскольку современных выборов тогда, естественно, угу. не знали. Тоже После Переяславской Рады были подписаны несколько документов. Что это за документы? Совершенно верно. Нужно сказать, что в Переяславе было согласовано, согласовано только предварительные условия вхождения Украины в состав России, а в марте 1654 года Казацкое посольство в Москве окончательно договорилось об условиях присоединения, и вот эти условия были зафиксированы в 11 статьях утвержденных царем Алексеем Михайловичем 27 марта 1654 года или по новому стилю как раз 8 апреля. То есть эм, можно сказать, что действительно Переяславская рада, начавшись в январе, завершилась фактически только... В марте месяце. Mm. И сейчас вот этот документ, во многом определивший судьбу Украины, называют чаще всего Березневыми статьями. Mm -hmm. Так же статьями Богдана Хмельницкого или Переяславским договором. А про что самое шло в этих статьях? Нужно сказать, что документ этот предусматривал для Украины в составе российского государства очень широкую автономию, вплоть до права поддерживать отношения с иностранными державами, за исключением Польши и Турции, и возможности оставлять у себя внутри Украины практически все налоги также господствующий слой тогдашней Украины, казачество, получило возможность сформировать очень большое для тех времен 60-тысячное войско, получавшее во время войны казенное содержание. Полностью сохранялось сотенно-полковое устройство, гетманщины, сложившееся в ходе освободительной войны. Сохранялись выборы старшины всех уровней, включая выборы Гетмана, только об этих выборах нужно было постфактум, уже после их совершения, извещать Москву В соответствии с соглашением Россия имела право держать в Киеве свой гарнизон uh -huh. и обязывалась защищать Украину от внешних противников, прежде всего от Польши и от Турції. Uh -huh. На вашу думку, багато років тому Богдан Хмельницький зробив вірний вибір, чи зараз, поглянувши на це плином часу, пройшовши багато років, чи можливо. можно было Якось по інший іншого... бік піти бік У мене де та... вибачте, я першу ніж ви відповісти. У мене ще є невеличкий додаток до твого запитання, тому що я хотів поставити десь таке ж запитання. Я ще хотів запитати, чи релігійний фактор тоді був вирішальним при виборі сторони. Ну от ви Православ. казали, що хочемо бути під православним царем. Сказали, сказали то 100% народу українського. Чи все ж таки, окрім релігійного фактора, що багато чого? Залаживать. Безусловно, религиозный фактор тогда был очень существенным mm -hmm. моментом, тем более, что к, по прошествии пяти лет освободительной войны а же накал борьбы между Польшей и Украиной достиг такого уровня, что фактически шла уже речь о существова о существовании самого украинского казацкого государства и о существовании православия на Украине вообще. Uh -huh. Расточение достигло таких пределов, что в случае своей полной победы поляки, безусловно, уничтожили бы православную культуру Украины и оценивая сейчас решение Богдана Хмельницкого, безусловно, необходимо иметь в виду этот момент. Если бы случилась победа поляков, то православная культура Украины, православная Украина вообще просто перестала бы существовать. Но если все же оценивать возможности или возможности выбора Богдана Хмельницкого в той чрезвычайно тяжелой ситуации, то хотелось бы сказать, что вот в конце освободительной войны у него фактически уже не было другого выбора, кроме mm -hmm. как присоединяться к России. Вот так, умовы, так Совершенно верно. Так уже сложились обстоятельства военно-политические. Но в самом начале освободительной войны Богдан Хмельницкий действительно мог, используя подъем крестьянского движения, используя серию крупных поражений поляков летом 1648 года перенести войну на территорию коренной Польши, Польши овладеть Варшавой и заставить признать э, автономную казацкую Украину с самыми широкими привилегиями именно в составе Польши. Угу. И думается, что такой вариант развития событий был бы максимально оптимальным, удовлетворил бы максимально как поляков, поскольку Украина сохранялась в составе Польши, хотя бы формально удовлетворил бы украинцев, поскольку порядки польского государства были хорошо совместимы с внутренними, внутренним устройством Гетмана, и удовлетворил бы россиян, поскольку исключалась угроза войны между Польшей и Россией из-за Украины, которая, как мы знаем, реально вспыхнула после присоединения Украины. А, пан Дмитро, выпустите, пожалуйста, у нас уже эфирный час заканчивается, то мы маленький такой экскурс разом с вами все-таки провели исторический, и нагадали на Та все ж таки харків'янам принаймні харків'янам про те, що таки, мала місце така подія 356 років тому, то, то ж, все ж таки, це наша історія. Росія є невід'ємною нашою частиною. Це звичайно, скажем, складне було событие, противоречиве, і ім'явши много Последствия, но тем не менее о ньому ми должны знати і размышлять у тому событии, щоб лучше понимать нашу сьогоднішню реальність. Так спасибо так. за внимание. Що ж ми обширно дякуємо. Нагадуємо, що у нас в гостях був бродяг Дмитро, історик, людина, яка просто таки всі, всім нам проводить періодично історичні лікбези Такі що ж ми з вами побачимося за кілька хвилин. Примикайте каналу. Привет, с вами ваш